Март чихал и падал снег угрюмый, налет на иглы наркоманских жал. Давило это утро мне на струны, но дрозд посадки явно возражал. Он возвещал большие изменения моим корням, запачканным в шпану, и дерева восстали как знамения. Короче, дрозд, братва, погнал волну. Я здесь пашу, весна необратима, но вырвав плуг из мерзлой борозды, я заорал, пуская струи дыма. Теряюсь я, когда поют дрозды,